Здорово, народ. Сегодня поговорим по поводу скрипа адского в BRP, в Outlander'ах. Там любая модель 500, 650, 850, там по барабану литр. К сожалению, сам скрип я не заснял, как это, но поддонкрачиваете передок, руль начинаешь поворачивать, блять, как телега скрипит. Ужасные звуки издаются, ужасные просто. Невозможно ехать. Скрипит рулевая. Как у нас тут это все дело устроено? Получается, рулевая колонка идет в месте крепления к раме этого вала трубы. Там есть две пластиковые втулки. Ну, они разрезные, обжимные. Там резинки идут. Вот, как правило, или здесь скрипит, смазка убирается оттуда уже, ну, вымывается, там, коксуется. Или внизу. Точно такая же втулка у нас получается. Вот она. В месте крепления после усилителя выходит вал. И вот он цепляется с рамой. Так же самое, здесь точно такие же втулки пластиковые стоят с резиновыми кольцами. То есть я тут уже приготовился глобально все это дело разбирать. Чтобы ту втулку верхнюю разобрать, надо вот это все снимать. Надо снимать воздухан. Тут, короче, работы вообще геморрой, на полдня тут. Все вот это вот мозги отсоединять надо. То есть надо этот короб полностью утаскивать отсюда, чтобы добраться до той втулки. Как это выйти из положения? Допустим, это бесит, нет времени этим заниматься, да? То есть желательно поддонкратить, ну, скрип вот есть, поддонкрачиваем, снимаем это левое колесо, можно там снять правое, без разницы, чтобы удобно было пластик снимать. Сняли боковой пластик. Желательно, конечно, керхером, если есть, у меня здесь керхера нету, потому что в гостях как бы нахожусь. Керхером это все дело помыл, вот в этом месте, где выходит вал, там это втулка. Берем просто ВДшку, ну, в данном случае ВВ-40, это именно смазка многоцелевая. Устраняет скрипы, заедание, разъедает ржавчину, там, зачищает деталь от коррозии. Вот. И берем такую смазку, это уже литиевая, универсальная. Она как, ну прям, вот прыснем здесь на шару. Вот видите, какая консистенция. То есть она когда высыхает, как смазка. Та более текучая, жидкая, это более густая. Ну тоже проникание неплохое у нее. То есть все это дело помыли. Оно там подсохло минут 10-15. И обильно прям по валу, сначала по верхнему. Вот здесь где проводка. Вот сюда прямо вал у нас под углом идет и вниз. Брызгаем и шевелим рулем. Смазка по-любому туда проникнет. В эти втулки. И шевелим. Так же самое делаем здесь. Получается, вот часть вала крутится. Сейчас покручу, поснимаю. Вот. И между подвижной и неподвижной частью обильно все это дело этой смазкой проливаем. И в то же время прокручиваем руль. Все, видите, никакого у меня скрипа. Но скрип был вообще, тут можно было за 500 метров его услышать, как он скрипит. Ужасно скрипел. Я говорю, обидно, что я что-то не додумался заснять. Так сейчас подумал, что кому-то пригодится. Что это можно делать в домашних условиях. И руль легче будет крутиться. То есть залили вот этой ВВ-40 или там какой-то другой смазкой. И потом сверху вот я позаливал вот такой смазкой. Все это дело залил. Раз 10 провернул, все, скрип. И руль легче стал крутиться, и скрип этот пропал. И не надо тут устраивать глобальный разбор, потому что даже чтобы вот ту часть разобрать, надо много. Здесь очень неудобно устроено, все покрутить. Ну, воздухан снять это вообще жестко, я вам скажу, парни. Тут очень много надо разобрать, чтобы добраться до той втулки средней. Поэтому выход пригодится кому-нибудь. Пользуйтесь. Все, до встречи.